Лидер группы «Ленинград» Сергей Шнуров на своей страничке в социальной сети Instagram опубликовал стихотворение, посвященное Дню Святого Валентина, которое отмечается сегодня, 14 февраля, во многих странах мира. Что интересно, в этот раз у Шнурова в стихотворении нет ни одного матерного слова, что для музыканта большая редкость. Как правило, в его постах хватает нецензурной лексики. Добавим, что к своему творению он разместил фотографию некоего мужчины, который, судя по всему, хорошо принял на грудь и уснул в цветах. Больше по теме Сергей Шнуров написал стих об отдыхе в пустыне. Певец вдохновился жаркими ландшафтами Марракеша и Касабланки. Валентин с утра уже отмечает, гляньте. Пьет за жен и за мужей в полном варианте. И за тех, кто так, вне брака, наливает слишком. Обошел уж три барака ловкий шалунишка. Светится, хоть свет туши. Он сошел будто с картин. И шатался от души, не святой, но Валентин. Вот уже лежит ничком в пиджачке гвоздика. Всех влюбленных с праздничком поздравляет Дико. Единственный комментарий, который пришел в голову, прикоснись к прекрасному, сразу видно, парнишка сильно влюблен, столько прекрасных стихов я еще не видел. Спасибо, вы сделали мой день. Жизнь священную в руки взять, положить на алтарь свободы. И бесстрашно людям отдать, что дано законам природы. Жизнь святой разделил меж влюбленных, подарив всем немножечко Бога. Чтоб хранили в сердцах затаенно, эту малость, которой так много. Если любишь, не видишь преград, превращаются цепи в колечки. У любви один лишь солдат, что из лука стреляет в сердечке. Пусть святой Валентин улыбнется, его память влюбленных живет. Нелегко любовь достается, но потом всю себя отдает. Святой Валька уже с утра самого новозеленился. Валентину привет. Он молодец, никогда пьянство не выглядело так эстетично. Господи, я думала, Мадуро приставился, а вы ему уже панигирик накатали. А это оказывается всего лишь Валентин, заметили в комментариях пользователи.